Ідея створення фільму народилась не випадково. 10 березня 2011 року виповнюється 150 років з дня смерті Тараса Шевченка. А твори митця і через товщу років навчають нас, хвилюють і тривожать нашу душу. В розвихрений суспільними подіями час нам потрібно голосу тараса. Нам конче, треба, щоб Шевченкове слово пломеніло в серці кожної людини, щоб його знали і шанували в кожній родині, кожній оселі, щоб покоління українців жили за тарасовими заповітами й пам'ятали. Чья правда, чья кривда, и чьи мы дети? Мне в душу запали такие слова Ивана Яковича Франка. И я думаю, больше, чем Иван Якович Франко. Про нього не можна сказати, він був сином мужика і став великим в царстві духа. Він був кріпаком і став володарем людської думки. Він був самоуком, але показав шляхи нові. Людські шляхи книжним вченим і професорам моя Авдівка – край металургів і вчителів, коксохіміків і будівельників, залізничників і лікарів, простих українців, які свято бережуть традиції і звичаї народу. Які розуміють Тараса Шевченка настільки, наскільки розуміють себе свій час і Україну. Ревета втомий віку широкий, тердитий вітер забива, додолу вербер високий, горами хвилі підійма. Якщо я запитаю батьків. Хто є цих святків, я впевнена, що ви безперечно дасте правильно на Так, Це Тарас Живович Шевченко. Його ім'я знає кожному з нас дитинства. Воно споріднене з такими простими поняттями, з якими людина починає знайомитися зі світом, як небо, мати, батько, Тарас Шевченко. Не можна не погоджуватися з думкою, що Тарас Шевченко це одвічне поняття української нації. Я Вы говорите, да. почему нужно называть Тараса Шевченко Батьком Духовным, украинцем, который знаете, что Тарас Шевченко действительно был наш Духовный лидер во всех отношениях. Почему? Потому что... И почему он туда вылез? Потому что он вылез из самого народа. Читая биографию Тараса Григорьевича, мы видим, что, в принципе, человек, будучи сам, глубоко, глубоко своим талантом, своим, своим умением выдержал ряды и стал заслуженным, так уважаемым человеком. Поэтому э, не даром в каждой хате украинской, если бы какой-то раз мы все шучу. Это понимаете, особенно в простых семьях, это как стимул, как вера в наш народ, и что именно наш народ способен выбирать, воспитывать таких замечательных людей. И эпоха Тараса Ильича Шевченко – это эпоха безумного творчества, его жизнь Бога, Поэтому сама жизнь, его деятельность, его духовность, это самосущий украинского народа. человек, который обвиняет независимо украинский, азербайджанности, избеги, в принципе, так все равно, что люди знают, Роберта Белса, а еще и руководители-писатели. в является Наверное, именно с Шевченко можно считать начало отсчета самостоятельно своей культуры. Mm -hmm. То есть до Шевченко ну, было тяжело вспомнить украинских ну, мощных писателей, поэтов, деятелей культуры. Тарас Григорьевич Шевченко, чем еще выдающийся тем, что он не только стал поэтом, писателем, он стал политическим деятелем. Он показал, как необходимо любить землю, как, что, что значит любить Родину. Удивительная вещь, когда я услышал от министра молодежной политики Казахстана, молодого человека, который мы встречали, и он Сказал, какие строят, в Европе, хранят, и меня Я группа на первый раз услышал это, скажем так, русское И меня сначала, чуть-чуть, ну, ну, даже, Но оказалось, что в Казахстане до сих пор изучаются, вот говорит Чашученко, на русском языке. И вот этот... Ритма, скажем так, в хорошем понимании этого слова. И я думаю, вот это наиболее отображает, скажем так, отношение исторически, что он у нас несколько раз переезжал с места. Uh -huh. mm. Но ни у кого не возникало даже мысли а, о том, чтобы было убрать этот память. Mm -hmm. а, единственное, что все время возникает мысль, как его выходить, как его получить, а, в каком виде он должен быть у нас. Все наши городские общенациональные праздники. Мы собираемся именно в воздухах пошелченко, а, там, где есть возможность собрать не очень много людей когда на площади да, большие мероприятия проходят. А когда такие небольшие мероприятия, ну, чаще всего это один флаг, День Независимости или еще, то есть такие, скажем так, душевные, внутренние праздники, они всегда проходят именно возле памяти Кошеченко, Потому что это, ну, это и есть Украина, это есть наша Родина. И я думаю, с все больше и больше мы будем видеть живых цветов. У нас в городе есть улица Шевченко, есть бульвар Шевченко, есть еще и улица Шевченко. На схеме нашего города мы видим улицу Шевченко. Это одна из, скажем так, последних улиц, которые нарезались в старой части города.